우리를 사랑하시는 하나님 감사합니다. Любящий наш Господь, мы благодарим Тебя. 어려운 환경에서 또 하나님의 말씀을 배우고자 하는 마음들이 모였습니다. Несмотря на ситуации трудные и сложные, которые сложились в стране, мы сегодня собрались для того, чтобы изучать Твое Слово. 우리에게 필요한 말씀을 허락해 주시기 원합니다. Просим Тебя, Господь, чтобы Ты в этот час разрешил нам нужное Слово. 그래서 하나님을 확실히 알고 믿을 수 있도록 도와주시옵소서. Помоги, Господь, чтобы мы еще больше познали Тебя. 뿐만 아니고 하나님께서 우리를 사랑해 주셔서 주시고자 하는 영원한 생명을 참석하는 모든 분들이 얻을 수 있도록 도와주시옵소서. Помоги, Господь, чтобы все участники этого семинара могли бы получить жизнь вечную. 오늘부터 시작해서 22일까지 진행이 됩니다. 모든 일을 도와주시길 원합니다. Просим Тебя, Господь, чтобы Ты благословил этот наш семинар, который будет начиная с сегодняшнего и по 22 мая. 우리를 사랑하시는 예수님의 이름으로 기도드렸습니다. Молимся именем Господа нашего Иисуса Христа. 아멘. Аминь. 예, 저희들 신약성경 데살로니가 전서 2장 4절 말씀을 보시겠습니다. Вместе откроем Библию, Новый Завет, 1 Фессалоникийцам, 2장 4절입니다. 2 глава, 4 стих. 하시겠으면 제가 읽도록 하겠습니다. Первое послание Фессалоникийцам, 2 глава, 4 стих. Если открыли, я прочитаю. 오직 하나님의 옳게 여기심을 입어 복음 전할 부탁을 받았으니 우리가 이와 같이 말함은 사람을 기쁘게 하려 함이 아니오 오직 우리 마음을 감찰하시는 하나님을 기쁘시게 하려 함이라. Но как Бог удостоил нас того, чтобы видеть нам благовестие, так мы и говорим, угождая не человеком, но Богу, испытывающему сердца наши. 세계적으로 코로나19 때문에 어려움을 겪고 있습니다. И по всему миру сейчас из-за коронавируса весь мир находится в таких трудных ситуациях. 예, 그리고 이 어려운 일들을 모두 다 하나님의 도우심으로 잘 견뎠으면 하는 바람입니다. И, конечно, мое искреннее желание, чтобы мы с вами могли преодолеть все эти трудности с Божьей помощью. 성경을 좀 아시는 분들은 그리스도의 징조라는 것을 이 전염병을 통해서 알 수 있다고 생각이 됩니다. Те, которые уже изучали Библию, да, те, которые уже знают Слово Божие, мы с вами можем сказать, что это есть последние признаки кончины этого века. 네, 맞습니다. 우리 시대는 성경에 하나님께서 말씀하신 마지막 시대라고 볼 수 있습니다. Почему? Потому что можем сказать, да, вот рассмотрев Библию, что мы с вами живем в кончине этого века. 예, 마지막이란 단어 때문에 좀 마음이 어떻게 받아들일지 좀 궁금하기도 합니다. И, конечно, мне тоже интересно узнать о ваших сердцах, как вы понимаете это слово, да, что мы живем в кончине века. 예, 근데 성경에서 마지막 시대라 하면 우리가 이렇게 복음을 들을 수 있는 시대가 곧 끝난다는 의미를 갖고 있습니다. Если посмотреть по Библии, тогда можем сказать, что время благодати, когда вот мы, как сейчас слушаем Слово Божие, этому может прийти конец. 예, 우리가 좀 전에 읽었던 말씀처럼요. Как мы с вами здесь, в этом стихе прочитали. 하나님께서 옳게 여기심을 입은 자들에게 복음을 전할 부탁을 하셨습니다. Как Бог удостоил нас того, чтобы видеть нам благовестие. 예, 즉 교회에게 하나님께서 부탁을 하시고 말씀을 전하도록 하셨습니다. То есть Господь поручил свое слово церкви, чтобы церковь благовествовала это слово. 예, 우리가 하나님을 모르고 또 하나님이 주시는 영원의 생명을 얻을 수 못한 분들이 있잖아요. 얻지 못한 Есть 분들이 такое, 있습니다. что человек, да, вот не может понять, не может задуматься о жизни вечной. 그 이유를 한번 여러 가지 중에 한 가지를 말씀을 드리면
И этому есть несколько причин, и можем назвать одну такую причину важную. 예, 하나님에 대한 복음의 말씀을 듣지 못해서라고 할 수 От 있겠습니다. того, что люди не слушают Слово, да, вот то, что связано с Богом, то, что связано с жизнью вечной. 왜 하나님의 복음의 말씀을 들을 수 있냐면 전해주는 자들이 없어서 그럴 수 있잖아요. Почему люди не могут слушать это Слово о Боге, о жизни вечной, потому что нет проповедующих. 예, 왜 그러면 그 전하는 자들이 없느냐 하면 하나님의 보내심을 받지 않아서도 그럴 수 있습니다. Почему же нет этих проповедующих людей? Потому что они не посланы Богом. 예, 근데 우리가 이렇게 함께 참여해서 하나님의 복음의 말씀을 듣게 됐잖아요. Но то, что мы сегодня таким образом собрались, и есть у нас возможность послушать Слово. 예, 그것은 하나님께서 교회에게 부탁하신 일이고 그것을 교회들이 열심히 하기 때문에 이런 기회를 얻었다고 볼 수 있겠습니다. От того, что Господь поручил свое Слово Церкви, от того, что Церковь благовествует это Слово, да, поэтому мы можем таким образом услышать это Слово Божие. 복음을 들을 수 있는 기회를 얻었다는 것은 하나님을 믿을 수 있고 하나님이 주시는 영원한 생명을 얻을 수 있는 기회를 얻었다고 할 수 있겠습니다. То есть то, что мы можем услышать это Слово, это значит, другими словами, Бог каждому человеку дает шанс, возможность получить жизнь вечную. 예, 우리 앞의 일들은 사람 누구나 잘 알 수 없습니다. Никто из человеков, он не знает, да, в своем будущем, что ждет его впереди. 예, 물론 세상의 끝도 아무도 모른다고 성경에 하나님께서 말씀하셨습니다. И, конечно, в Библии также Господь Бог говорит о том, что человек не знает, да, как закончится этот мир, как придет конец этому миру. 예, 그렇기 때문에 하나님을 만날 복음이 끝나기 전에 하나님의 복음을 듣고 하나님이 주시는 영원한 생명을 모두 얻는 것이 가장 먼저라고 생각이 됩니다. Поэтому самым важным делом, самым первым делом для человека является то, чтобы он, человек в своей жизни, услышал это слово для того, чтобы получить жизнь вечную. 예, 그래서 어려운 지금 코로나 19 때문에 어려운 상황이지만 저희들이 이렇게 인터넷으로 복음을 전하게 되었습니다. Поэтому именно по таким причинам, несмотря на все эти трудности из-за коронавируса, мы решили все-таки таким образом через интернет провести наш семинар. 예, 때를 얻든지 못 얻든지 항상 힘쓰라는 말씀에 교회가 순종해서 이번 기회를 만들었습니다. Потому что церковь тоже повинуется такому слову, что Господь говорит, да, проповедуй слово, настой вовремя, не вовремя. 예, 이것은 말씀을 듣는 분들이 영원한 생명을 얻기 위해서 진행이 되는 세미나입니다. Почему? Потому что церковь тоже хочет, да, чтобы все люди получили жизнь вечную. 예, 각자 하나님의 주시는 영원한 생명을 꼭 얻기를 진심으로 바라고 저희들이 함께 하고 있습니다. И также от чистого сердца хочется, чтобы все участники этого семинара могли обязательно получить Божию благодать и жизнь вечную. 예, 우리 각 사람이 영원한 생명을 얻으면 좋잖아요. 기쁩니다. Когда человек получает жизнь, да, вот вечную, он действительно, конечно, будет радоваться, будет счастлив. 그보다 더 훨씬 더 기뻐하시는 분이 있다면 하나님, 창조주 하나님이라고 말씀을 드릴 수 있습니다. А на самом деле, да, Господь больше всех будет радоваться, когда один человек получает жизнь вечную. 그래서 우리가 이렇게 복음을 전해서 영원한 생명을 나누고자 하는 것은 하나님을 기쁘시게 하는 일이기 때문에 그렇습니다. И то, что мы собрались таким образом, то, что проводится семинар, это все делается не для того, чтобы человеку угодить, да, угодить Господу Богу нашему, и который хочет, чтобы все люди спаслись. 예, 인터넷으로 듣다 보니까 중간에 끊길 수도 있고 집중이 잘 안 될 수도 있다고 염려가 됩니다. Конечно, я тоже переживаю, да, от того, что мы слушаем слово через интернет, поэтому может где-то связь пропадать, где-то может не услышите слово. 그러나 우리가 진심을 가지고
얻고자 하는 마음으로 들으면 그런 것이 전혀 문제가 되지 않을 거라 생각이 됩니다. Но если мы с вами, да, с таким настроем, с молитвенной душою, если мы будем к этому стремиться, если есть желание услышать это слово, тогда это все тоже Господь Бог усмотрит. 예, 이 세미나는 우리 자신들을 위한 시간들입니다. Почему? Потому что этот семинар проводится для каждого человека лично, то, что связано с его жизнью. 이 세상에 있는 인생을 인도하시는 하나님께서 우리를 말씀 앞으로 인도해 주셨다고 저희들은 믿고 있습니다. Мы также верим в то, что каждого из нас, да, Господь привел к Слову Своему. 그렇기 때문에 이 시간이 정말 하나님과 함께하는 시간이 되고 아주 귀한 시간들이 된다고 저는 생각을 합니다. Поэтому я думаю, что этот час станет для нас самым драгоценным. 예, 성경을 주신 하나님, 진리의 하나님께서는 우리 각 사람을 사랑하십니다. Потому что Господь, который является Творцом, который Он любит всех нас, да, Он же и записал это слово. 그래서 우리의 마음과 발걸음을 인도해 주셔서 이 성경 세미나를 듣게 하고 계신다고 믿습니다. И поэтому от того, что была воля Божия, да, чтобы провести этот семинар, поэтому мы сегодня собрались так. 예, 잘 들어주시고 또 함께 끝까지 해주시기를 다시 한번 부탁드리겠습니다. Еще раз, конечно, хочется попросить всех вас, несмотря на все неудобства, на все какие-то трудности, чтобы вы до конца послушали слово. 예, 성경 말씀 데살로니가전서 2장 13절 말씀에 보면은요. Первое послание Фессалоникийцам, 2 глава, в 13 стихе. 너희가 우리에게 들은 바 하나님의 말씀을 받을 때에 사람의 말로 아니하고 하나님의 말씀으로 받으니 진실로 그러하다. 이 말씀이 또한 너희 믿는 자 속에서 역사하느니라. Посему и непрестанно благодарим Бога, что, приняв от нас слышанное Слово Божие, вы приняли не как Слово человеческое, но как Слово Божие, каково оно есть поистине, которое и действует в вас, верующих. 예, 우리가 이렇게 듣는 말씀은요. 사람의 말을 전하기 위해서 저희들이 함께 하는 것이 아닙니다. То, что мы с вами слушаем Слово, не для того, чтобы проповедовать человеческое Слово. 하나님께서 우리에게 하시고자 하는 것을 사람을 통해서 전달해 주시고 있는 것이라고 말씀을 드릴 수 있습니다. Можем сказать, что Господь передает это Слово, говорит через человека. 그래서 하나님께서 여러분 각자에게 돌려주시는 말씀이라고 믿고 들으시면 좋겠습니다. Поэтому будет хорошо, если вы будете слушать с таким сердцем, да, что это слово напрямую Господь говорит именно вам. 왜 그러냐면 하나님께서 여러분들 사랑하시고 그 사랑으로 인해서 영원한 생명을 얻고 영원히 살기를 원하시기 때문에 그렇습니다. Почему? Потому что Господь знает каждого, да, Господь, Он любит каждого из вас, и поэтому Он хочет, чтобы все люди спаслись, получили жизнь вечную. 예, 우리가 왜 이 귀한 시간에 성경 세미나를 하고 있는지 설명을 좀 드리려고 합니다. И для начала я хочу вам объяснить, почему и для чего проводится этот семинар. 예, 이 성경은 하나님의 창조주 하나님의 말씀이신데요. Библия — это есть Слово Божие, Слово Творца. 예, 이 성경의 하나님께서는 생명을 창조하셨고 생명이 살아갈 수 있도록 지금도 일하고 계신 분입니다. Господь Бог, который является Творцом, который Он сотворил человека, и также Он дает все нужное, необходимое для человека. 예, 그리고 그 생명은 영원한 생명과 연결이 되어 있습니다. И эта жизнь, это человек, созданный Богом, да, он связан с жизнью вечной. 그래서 그 영원한 생명을 우리가 얻기 위해서 성경을 배우기 위해서 성경 세미나를 갖고 있는 것입니다. И для того, чтобы познать эту истину, почему мы были созданы, и как мы можем получить эту жизнь вечную, и для этого проводится наш семинар. 그러면 이 창조하신 하나님은 참으로 살아 계신지를 우리가 알 필요가 있습니다.
И, конечно, прежде мы должны будем понять, да, действительно ли Господь, Он есть. 그래서 창조주 하나님에 대해서 우리가 확실한 증거를 통해서 알고 믿을 수 있는 시간들을 얻고자 합니다. И хочется, чтобы через этот час, да, каждый человек мог понять для себя, что действительно Господь, Он есть Бог, Он же есть Творец. 예. 그래서 사도행전 14장 16절로 17절 말씀에 보면은요. Деяние 14 глава, 16-17 стихи. 하나님이 지나간 세대는 모든 족속으로 자기 길들을 다니게 묵인하셨으나 그러나 자기를 증거하신 것이 아니니 Который в прошедших родах попустил всем народам ходить своими путями, 곧 너희에게 하늘로서 비를 내리시며 결실기를 주시는 선한 일을 하사 음식과 기쁨으로 너희 마음에 만족해 하셨느니라 하고 хотя и не переставал свидетельствовать о себе благодеяниями, подавая нам с неба дожди и времена плодоносные, и исполняя пищею и весельем сердца наши. 많은 사람들은 창조주 하나님을 생각하지도 않고 찾지도 않고 살아가고 있습니다. Многие люди, да, живут, не задумываясь о Боге, не ищут Творца, Бога нашего. 그렇다고 해서 창조주 하나님께서 안 계신 것은 아닙니다. От того, что люди не ищут, от того, что не задумываются о Боге, это не значит, что Бога нет. 예, 우리 인생들이 모르지만 인생을 살아가도록 모든 일을 통해서 하나님께서 선한 일을 행하시고 그것으로 증명하고 계십니다. И Господь всегда являет себя, показывает нам добрые свои дела. 그래서 사람으로 음식과 기쁨으로 마음에 만족하고 살아갈 수 있도록 돕고 계신 겁니다. Господь Бог всегда помогает человеку, да, чтобы он всегда жил, получал для себя необходимую пищу. 그 하나님에 대해서 마땅히 알고 믿어야 되는 것이 우리 사람들의 가장 기본적인 일이라고도 할 수 있습니다. И самое важное дело для человека, чтобы он познал в своей жизни живого Бога. 예, 그리고 두 번째는요, 사람에게는 누구나 다 하나님의 형상을 닮은 영혼이 있습니다. И вторая причина, да, в каждом человеке есть образ Божий Дух. 그래서 모든 사람들이 사실은 하나님을 찾고 있습니다. И на самом деле все люди ищут Бога по-своему. 사도행전 17장 22절로 23절 말씀에도 보면은요. Если посмотреть Деяния, 17 главу, 22-23 стихи. 바울이 아레오바고 가운데 서서 말하되 에덴 사람들아 너희를 보니 범사의 종교성이 많도다. И став Павел среди Ареопага сказал: «Афиняне, по всему вижу я, что вы как бы особенно набожны. 내가 두루다니며 너희를 위하는 것들을 보다가 알지 못하는 신에게라고 사귄단도 보았으니 그런즉 너희가 알지 못하고 우애는 그것을 내가 너희에게 알게 하리라. Ибо, проходя и осматривая ваши святыни, я нашел и жертвенник, на котором написано неведомому Богу, сего-то, которого вы, не зная, чтите, я проповедую вам». 하나님께서는 사람을 창조하셨을 때에 하나님의 형상대로 사람을 창조하셨다고 말씀하셨습니다. И в Библии говорится о том, что когда Господь Бог сотворил человека, Он сотворил его по образу своему. 예, 우리 각자는 많이 생각 안 해보셨을 거라 생각이 되지만은요. Хотя, конечно, об этом мы даже не думали. 예, 누구에게나 사람 누구에게나 하나님의 형상을 닮은 영혼이 있습니다. Какой бы человек он ни был, да, в каждом человеке есть образ Божий. 하나님의 형상을 닮았기 때문에 사람들은 반드시 하나님을 찾도록 되어 있습니다. Какой бы человек ни был, он обязательно начинает искать Бога по-своему. 그래서 이 사도 바울이 복음을 전하면서 에덴 사람들에게 한 말을 저희가 읽었습니다. И то, что мы с вами здесь прочитали, да, апостол Павел, когда проповедовал Слово Божие, он говорит, обращается к афинянам. 예,
너희를 보니 범사에 종교성이 많도다. 그렇게 돼 있죠. По всему вижу я, что вы как бы особенно набожны. 예. 사람들에게는 종교성, 하나님을 찾고자 하는 마음이 많이 있다고 되어 있습니다. То есть в каждом человеке есть эта вера, да, то есть религиозность. 예. 평상시에는 잘 사람들이 모르지만은요. В обычные дни, конечно, человек сам не может этого заметить. 이 코로나19 바이러스처럼 어려운 환경이 주어졌을 때는 사람들이 다 하나님을 찾게끔 되어 있어요. Мы с вами даже не знаем, да, насколько он человек имеет веру, да, но вы посмотрите на такую ситуацию, происходящую на стране из-за коронавируса. 예. 세상에 누구나 어디에 살거나 어떠한 종교를 갖든지 창조 하나님을 찾습니다. Вот сейчас именно в таких трудных ситуациях, да, человек, он начинает искать Бога. 예. 그것은 하나님의 형상을 닮은 영혼이 있기 때문에 그렇습니다. Почему? Потому что в каждом человеке есть образ Божий, Дух. 그래서 우리를 도울 수밖에 없는 진정으로 도울 수 있는 하나님을 찾는 것입니다. Поэтому каждый человек, да, начинает искать Бога, чтобы Господь помог ему. 예, 하나님의 말씀인 성경을 통해서 창조주 하나님과 또 그 형상을 닮은 우리 영혼에 대해서 우리가 알아보려고 합니다. И поэтому в этот час, конечно, хочется подробно вам рассказать, да, чтобы мы познали истинного Бога, и что в каждом человеке есть образ Божий, то есть Дух. 예, 그래서 이런 세미나를 들으라고 하면요, 혹 오해하는 분들이 좀 있는 것 같아요. Ну, когда проповедуешь это слово, проводишь семинар, некоторые люди неправильно понимают. 예, 다른 종교처럼 창조주 하나님을 섬기라고 자꾸 말씀하는 것이 아니냐 이렇게 생각합니다. И все почему-то думают, да, если будут слушать слово, как и другие религии говорят, что нужно служить усердием Богу. 예, 하나님은요, 창조주 하나님은 부족한 것이 없으신 분입니다. Господь, Бог, Творец, да, Он не имеет какую-то нужду. 예, 우리가 찾았던 사도행전 17장 24절, 25절 말씀을 봐도 알 수 있습니다. Там же мы с вами открыли в книге Деяний святых апостолов, 17 глава, 24-25 стихи. 우주와 그 가운데 만유를 지으신 신께서는 천지의 주제시니 손으로 지은 전에 계시지 아니하시고 Бог, сотворивший мир и все, что в нем, будучи Господом неба и земли, не в рукотворенных храмах живет. 또 무엇이 부족한 것처럼 사람의 손으로 섬김을 받으시는 것이 아니니 이는 만민에게 생명과 호흡과 만물을 친히 주시는 자이십니다. И не требует служения рук человеческих, как бы имеющий в чем-либо нужду, сам дая всему жизнь и дыхание и все. 예, 창조주 하나님께서는 천지에 있는 모든 것의 주인이십니다. Господь Бог, который сотворил всю эту вселенную, да, Он же является хозяином всего мира. 예, 사람들이 지은 이 손으로 지은 그런 집에 계시는 분이 아니고요. Господь не такой Бог, да, чтобы Он находился в каких-то рукотворенных храмах. 이 세상 모든 곳에 충만해 계시다는 말씀처럼요. И как Господь говорит, да, что Он везде сущий. 예, 온 세상을 다스리고 계시는 분이고 Господь Бог, который является Господом неба и земли. 또 부족한 것이 없기 때문에요. 사람의 손으로 섬김을 받으시는 것이 아닙니다. И не требует служения рук человеческих, как бы имеющих в чем-либо нужду. 영혼이 있다는 것은요. 하나님의 형상을 닮아서 영원히 살아야 되는 문제가 있다는 뜻이에요. Если в нас есть образ Божий, да, то есть есть у нас душа, это значит о том, что есть и жизнь вечная. 그래서 생명과 호흡과 만물을 주신다는 속에는 영원한 생명을 주시기 위해서 말씀하고 있다는 것을 우리가 같이 생각할 수 있습니다. И также мы с вами можем подумать, да, то, что здесь говорится, сам дая всему жизнь и дыхание, и все. И вот слово «жизнь» подразумевается здесь именно жизнь вечная. 예. 그리고 26절, 27절 말씀을 이어서 보면은요.
Продолжим, посмотрим 26-27 стихи 인류의 также в этой 모든 главе. 족속을 한 통으로 만드사 온 땅에 거하게 하시고 저희 연대를 정하시며 거주의 근거를 하나셨으니 От одной крови он произвел весь род человеческий для обитания по всему лицу земли, назначив предопределенные времена и пределы их обитанию, дабы они искали Бога, не ощутят ли Его и не найдут ли, хотя Он и недалеко от каждого из нас. 이는 사람으로 하나님을 혹 더듬어 찾아 발견케 하려 하심이되 그는 우리 각 사람에게서 멀리 떠나 계시지 아니하도다 말씀처럼요. И как и здесь, в этом стихе говорится, да, что Он близок к каждому человеку. 예, 우리 각 사람들에게 가까이 있어 발견할 수 있도록 하나님께서 우리의 삶 모든 부분에서 함께하고 계신 겁니다. Господь, Он всегда близок к нам, да, и хочет, чтобы мы в нашей жизни познали Господа Бога. 그리고 30절, 31절 있는 말씀처럼 확실한 증거를 주셔서 믿을 수 있도록 하시는 분인데요. И также 30-31 стихи здесь говорится, что Он, Господь, дает нам удостоверение верное, да, для того, чтобы мы познали истинного Бога. 예, 우리 시대의 성경은요 없는 곳이 없습니다. В этом мире нет такой страны, где не было бы Библии. 예, 어디를 가든지 만날 수 있는 것이 성경입니다. Куда бы вы ни пойдете, где бы вы ни находились, обязательно можете найти Библию. 예, 그리고 성경에서는 모든 자들에게 돌이키고 회개하라고 말씀하시고 계십니다. И Господь также, обращая всем людям этого мира, Он говорит, да, чтобы они пришли к Богу и покаялись. 예, 잘못 알고 가는 길을 돌이켜서 진리로 돌아서라는 말씀입니다. Покаяться это значит, да, если человек сейчас идет по неправильному пути, он должен, да, вот, повернуться в сторону Господа для того, чтобы познать эту истину. 예, 그 진리는 하나님의 말씀 가운데 있습니다. Потому что в Господе есть эта истина. 그래서 하나님의 말씀을 듣고 회개치 아니할 때는 하나님의 심판을 하시겠다고 심판이 기다리고 있다고 성경에서는 경고하는 것입니다. И в то же время в Библии говорится Божье предупреждение о том, что если человек не будет принимать эту истину, если он не покается, не обратится к Господу, тогда ждет его суд Божий. 예, 그렇기 때문에 저희들이 성경을 배워서 우리가 이런 문제들을 해결하고 하나님이 주시는 영원한 생명을 얻고자 하는 것입니다. Поэтому с такой целью мы с вами изучаем Слово Божие для того, чтобы познать истинного Бога и также получить жизнь вечную. 그리고 우리 인생에 대해서도 우리가 생각할 필요가 있습니다. И также обязательно нужно нам подумать, да, о нашей жизни и также 여러분들 о 먼저 человеке. 인생이 무엇이라고 생각하십니까? Как вы думаете, что такое жизнь? 인생의 행복이 무엇입니까? Что такое счастье настоящее? 그 인생의 행복을 혹시 찾으셨습니까? Нашли ли вы в своей жизни это счастье, настоящее счастье? 예, 이런 질문에 대해서 우리 스스로 답을 해도요, 질문하고 답을 찾으려 해도 참 쉽지 않은 것입니다. Конечно, каждый из нас, да, может про себя ответить на этот вопрос, но есть люди, которые еще до сих пор не нашли ответа на этот вопрос. 예, 사람 스스로 찾기 어려운 것이 아니겠습니까? Потому что человеку самостоятельно, самому найти этот ответ, думаю, что будет 예, сложно. 이것은 오직 인생에 대해서 창조주 하나님께서 알려주셔야 하는 것들입니다. Почему? Потому что об этом, да, и ответ на этот вопрос должен дать нам сам Господь, наш Творец, Бог. 예, 그래서 성경에서 창조주 하나님께서 우리 각 사람들에게 알려주시는 인생에 대해서 우리가 배워볼 필요가 있습니다. И если так, тогда мы с вами должны будем посмотреть через Библию, через Слово Божие, да, как Господь Бог говорит о нашей жизни. 예, 오늘부터 해서 창조주 하나님, 우리의 영혼, 우리의 운명, 그리고 하나님께서 판단하시는 죄와 심판,
그리고 그 죄와 심판에서의 구원에 대해서 하나님의 말씀을 통해서 우리가 자세히 알아보려고 합니다. Начиная с сегодняшнего дня и с этого часа мы хотим также более подробно с вами разобраться, да, что такое жизнь и что это значит, да, что человек в каком состоянии находится, что такое грех, что такое суд Божий. 예, 어, 이제 그러니까 어, 하루만 듣고 난 다 들었어. 안 들어도 돼. 이렇게 하지 마시고요. 끝까지 들어주시길 부탁을 드립니다. Поэтому, если один день только, да, вот сегодня поучаствуете и скажете, все, я уже все знаю, все послушал, мне нет нужды, чтобы дальше слушать. 예, Пожалуйста, не принимайте таких резких решений. 우리가 함께하는 시간들이 많다고 하면 많을 수 있는데요. 저는 그렇게 많지 않다고 생각이 됩니다. Если так посмотреть, да, то время, которое мы уделяем для этого семинара, кажется, что много, да, времени уходит на это. 예, 하나님에 대해서 생각해 보고 하나님의 형상을 닮은 영혼에 대해서 생각해 보고요. Но на самом деле, да, это малое время для того, чтобы изучить нам об истинном Боге, о нашей вере, 또 인생에 대해서 우리가 생각하고 인생의 행복에 대해서 우리가 생각하는데요. о человеческой жизни, да, и что такое настоящее истинное счастье. 2시간씩 한 5일 동안 하는 시간 몇 시간으로 다 얘기한다는 것은 쉽지가 않습니다. И каждый день по 2 часа, если будем так собираться, 5 дней соберемся, в результате будет 10 часов, да, и за 10 часов, конечно, рассказать обо всем и познать истину, это тоже, конечно, нелегко. 네, 그러나 우리가 또 마음을 가지고 잘 들으면 어떻게 보면 충분한 시간도 될 수가 있습니다. Или же по-другому, да, вот если вы действительно вашим сердцем будете настроены к этому слову, если у вас есть желание познать эту истину, конечно, и 10 часов вам будет, думаю, достаточно. 대신 마음을 열고 들으셔야 가능하겠죠. Самое главное, конечно, это есть ваше желание, да, вот как будет настроено ваше сердце. 예, 우리 참석하신 분들 중에서는 연세가 많으신 분도 있고 나이가 어린 분들도 있을 겁니다. Сейчас, да, вот те, которые принимают участие на этом семинаре, есть разного возраста люди, да, есть в преклонном возрасте люди, которые слушают, есть молодые и есть еще дети маленькие. 예, 나이 많으신 분들은 인생에 살아온 것을 한번 생각해 보시고 Вот, например, старшее поколение, да, вот вы тоже подумайте о вашей прожитой жизни. 예, 어린 분들은 앞으로 살아갈 인생에 대해서 좀 생각한다 보시면 좋겠습니다. А молодые люди, пожалуйста, подумайте, что ждет вас впереди в будущем, какая жизнь у 예, вас будет. 우리 각자 삶은요 굉장히 중요합니다. И, конечно, жизнь каждого из нас, да, она очень важна. 예, 그렇기 때문에 우리 인생에 대해서 먼저 성경을 통해서 잠깐 정리하는 것이 필요하다고 생각이 됩니다. И давайте вместе для этого посмотрим о жизни человеческой, да, как же об этом говорится в Слове Божьем. 하나님께서 보시는 인생을 우리가 정리할 필요가 있다는 뜻인데요. Что же нам Господь показывает, да, через эту нашу жизнь? 예, 그렇게 할 필요가 있는 이유는 인생하고 하나님과고요 아주 가까운 관계를 갖고 있다고 말할 수 있기 때문에 그렇습니다. И кто же он такой человек, да, и что же человека связывает с Богом? 예, 첫 번째 하나님께서 인생들에게 말해 주시는 것 중에 하나는요. И также обращая всем людям этого мира, что же Господь Бог говорит? 인생은 수고와 슬픔뿐이다. 그 내용입니다. Человеческая жизнь, да, вот труды и болезни. 예, 수고하는 인생이고 수고한 것의 결과는 헛된 것이다는 뜻인데요. То есть говорится, да, что человек всю свою жизнь трудится, работает в поте лица, и что у него остается? То, что остается, это все есть суета. 예. 전도서 2장 19절로 20절 말씀이에요.
Книга Екклесиаста, 2 глава, 19-20 стихи. 사람이 지혜질진지 우매자일지야 누가 알려마는 내가 해 아래서 내 지혜를 나타내어 수고한 모든 결과를 저가 다 관리하리니 이것도 헛되도다. И кто знает, мудрый ли будет он или глупый, а он будет распоряжаться всем трудом моим, которым я трудился и которым показал себя мудрым под солнцем, и это суета. 이러므로 내가 해 아래서 수고한 모든 수고에 대하여 부려 마음으로 실망케 하였도다. И обратился я, чтобы внушить сердцу моему отречься от всего труда, которым я трудился под солнцем. 예, 하나님께서 지혜자의 말씀을 주셨는데요. Господь также говорит свои мудрые слова. 예, 그것이 전도서입니다. Это есть книга Екклесиаста. 예, 전도서 이 성경은요, 인생에 대해서 아주 잘 나타내는 말씀인데요. О человеческой жизни, да, очень хорошо объясняется именно в этой книге. 지혜가 있든지 지혜자이든지 우매자이든지 인생은 수고하며 삽니다. Кто же он такой человек, да, вот мудрый ли же он будет или же глупый? 예, 그런데 그 모든 수고가 하나님께서는 헛되다는 표현을 쓰셨습니다. И все эти труды, которые человек совершает в своей жизни, что он делает под солнцем, да, Господь говорит, что это все суета. 왜 이렇게 말씀하셨는지 우리 성경을 좀 찾아보면 알 수가 있습니다. Почему же Господь об этом так говорит, что это есть все суетное, да? Мы можем посмотреть через Библию. 예, 인생의 수고는요, 아담과 하와의 범죄를 통해서 시작이 됐습니다. Вот эта жизнь, да, суетная, началась от первого человека, от Адама и Евы. 그래서 하나님께서 범죄한 아담과 하와에게 벌을 주셨는데요. Адам и Ева, когда согрешили перед Богом, Господь дал им наказание свое. 예, 그것이 창세기 3장 16절로 17절 말씀이에요. Бытие 3 глава, 16-17 стихи. 예, 읽어주실까요? Жене сказал, умножу скорбь твою в беременности твоей, в болезни будешь рождать детей, и к мужу твоему влечение твое, и он будет господствовать над тобою. Адам уже сказал, за то, что ты послушал голоса жены твоей и ел от дерева, о котором я заповедал тебе, сказав, не ешь от него. Проклята земля за тебя, со скорбью будешь питаться от нее во все дни жизни твоей. 여자에게는 자식을 낳고 고통 가운데에서 낳고 그리고 자식을 키우면서 수고한다고 되어 있습니다. Женщине Господь Бог дал такое наказание, да, что она будет также в мучении рожать своих детей. 그리고 남편의 다스림을 받고 또 남편은 땀을 흘려서 식물을 숨쉬도록 수고하는 가운데 얻도록 하셨습니다. И к мужу твоему будет влечение твое, он будет господствовать над тобою, да, мужу, то есть Адаму, дал такое наказание, что он будет всю свою жизнь в поте лица трудиться для того, чтобы жить. 그래서 인생들이 수고가 이렇게 시작이 된 겁니다. И вот человеческие труды, да, то, что он начинает трудиться, началось еще от Адама. 예, 사람들의 그 인생들을 보면은요, 어떤 사람들은 내가 부자가 되기를 원하고 수고를 합니다. Некоторые люди настолько трудятся усердно для того, чтобы стать богатыми. 근데 왜 이 수고가 헛되게 되는지 성경에서는 이렇게 말씀하고 있습니다. А почему же Господь Бог говорит, да, что все эти труды человеческие, они есть суета? 예, 잠언 23장 4절 5절 말씀인데요. Притча 23 глава, 4-5 стихи. 부자가 되기에 애쓰지 말고 내 사사로운 지혜를 버릴지어다. 내가 어찌 험한 것에 주목하겠느냐. 정령이 재물은 날개 내어 하늘에 나는 독수리처럼 날아가리라. Не заботься о том, чтобы нажить богатство. Оставь такие мысли твои. Устремишь глаза твои на него, и его уже нет, потому что оно сделает себе крылья, и как орел улетит к небу. 예, 사람들이 부자 되기 위해서 정말 애쓰고 많은 수고를 하지요.
То есть человек для того, чтобы разбогатеть, больше приобрести себе богатство, он столько трудится. 근데 하나님은 허무하다고 그랬고 허무한 것에 왜 주목하느냐고 말씀하셨어요. И Господь Бог говорит, да, оставь такие мысли твои, 예, 정령 재물은 날개 내어서 하늘에 날아가는 독수리처럼 날아간다. 내 것이 되지 потому 않는다고 что 말했습니다. богатство твое тоже сделает себе крылья и улетит к небу, то есть не станет его. 예, 그래서 수고한 만큼 부자가 되기 위해서 쌓아두지만 결국은 다 내 것이 안 되고 다 다른 사람들이 될 것이다. 그런 뜻도 포함되어 있죠. Получается, да, человек, что он трудится для того, чтобы больше заиметь все это, больше иметь такое большое богатство, и в результате он даже может не завладеть этим богатством, то есть сделать себе крылья и улетит. Нет уже богатства. 예, 전도서 1장 13절 말씀에는요. Екклесиаст 1 глава, 13 стих. 마음을 다하며 지혜를 써서 하늘 아래서 행하는 모든 공부하며 살핀즉 이는 괴로운 것이니 하나님이 인생들에게 주사 수고하게 하신 것이라. «И предал я сердце мое тому, чтобы исследовать и испытать мудрость все, что делается под небом. Это тяжелое занятие дал Бог сынам человеческим, чтобы они упражнялись в нем». 예, 사람들이 또 마음을 다하고 지혜를 다 써서 여러 가지 일들을 공부하고 또 살펴봅니다. И, конечно, человек в своей жизни, да, вот он именно человеческой мудростью научается всему и также старается что-то сделать. 예, 근데 이것은 괴로운 것이다 하나님이 말씀하셨는데, Но Господь опять же говорит, да, что это есть тяжелое занятие. 예, 하나님께서 인생들에게 주셔서 수고하게 한 것이다 그렇게 되어 있습니다. То, что Господь дал сынам человеческим, чтобы они упражнялись в этом. 그래서 2장 11절에는요. 구해 본 적 내 손으로 한 모든 일과 수고한 모든 수고가 다 헛되어 바람을 잡으려는 것이며 헤아려서 무익한 것이라. 2 глава в 11 стихе. «И оглянулся я на все дела мои, которые сделали руки мои, и на труд, которым трудился я, делая их. И вот все суета и томление духа, и нет от них пользы под солнцем». 예, 그런 것을 잡을 수도 없고 바람과 같이 잡을 수 없기 때문에 무익한다는 것을 말하고 계십니다. Это все есть суета и томление духа, и нет от них никакой пользы. 오히려 Невозможно даже удержать, сохранить это богатство. 지혜를 써서 공부하고 연구하고 하면은요. 사실은 근심이 더한다고 말씀하셨습니다. Если человек, да, вот набирает больше знаний, научается к чему-то, больше хочет быть мудрым, наоборот, это, если он умножает познание, умножает скорбь, получается. 그래서 전도서 1장 18절에는 지혜가 많으면 번뇌가 많다고 말씀하셨고 근심이 Екклесиаст 더한다고 되어 1 있습니다. глава, 18 стих. «Потому что во многой мудрости много печали, и кто умножает познание, умножает скорбь». 예, 어떤 사람들은 그런 것이 싫어서 또 육신에 좋아하는 것을 즐기고 또 놀아보자 그런 사람들이 있죠. От того, что люди даже, некоторые, да, не хотят иметь знания, не хотят научаться этой мудрости, поэтому они живут только ради своей плоти, угодить плоти своей. 예, 그렇다고 해서 근심이 없어지고 번뇌가 없어질까요? Если он будет даже жить ради плотской своей жизни, это же не значит, да, что он может полностью избавиться от всех печалей и от всей скорби. 예, 아닙니다. 아니라고 말씀하셨습니다. Конечно, нет. 예, 잠언 14장 13절 말씀에요. Притча 14 глава, 13 стих. 웃을 때도 마음에 슬픔이 있고 즐거움 끝에도 근심이 있다고 하셨잖아요. И при смехе иногда болит сердце, концом радости бывает печаль. 예, 그 마음을 달래보려고 하지만 오히려 슬픔이 있고 또 즐거움 끝에는 근심이 또 생긴다고 되어 있습니다. Человек тоже старается по-своему, да, вот, успокоить свою душу, чем-то утешить, но здесь говорится, что и концом радости бывает печаль.
그래서 헛된 것이라고 하나님께서 말씀하셨어요. И поэтому Господь, видя все это, то, что есть в нашей жизни, Он говорит, это есть суета и томление духа. 많은 사람들은 자기가 생각한 것을 이런 것들을 얻기 위해서 노력을 하고 살고 수고를 하는데요. На самом деле человек всю свою жизнь трудится, работает, да, и прилагает все свои усилия для того, чтобы приобрести все. 하나 꼭 생각해야 될 것이 있어요. Но нужно, конечно, подумать об одном. 그걸 이루기까지 인생이 기다려주는 것이 아니라는 것입니다. Пока он будет работать, пока он будет собирать себе богатство, будет ли ждать его жизнь? Или же он знает, сколько он проживет? 예, 하나님께서 말씀하셨을 때요. И когда Господь Бог говорит, 예, 시편 89편 10절에 89-й Псалом, 10 стих. 너희 연수가 70여 강건이면 80이라도 너희 연수의 자랑은 수고와 슬픔뿐이요 신속히 아니 우리가 날아가나이다. 그렇게 «Мне 말씀하셨습니다. лет наших 70 лет, а при большей крепости 80 лет, и самая лучшая пора их труд и болезнь, ибо проходят быстро, и мы летим». 예, 인생은 하나님께서 말씀하신 것처럼 수고와 슬픔뿐인데 이 시간이 기다리지 않고 신속히 날아간다고 되어 있습니다. Поэтому Бог говорит о том, что, да, труд и болезнь, да, вот самая лучшая пора в нашей жизни, ибо проходят быстро, и мы летим. 예, 이거 생각하면은요 참 인생이 슬픈 것 같습니다. Если так подумать, да, вот настолько жизнь наша быстротечна, да, если все так быстро уходит от нас, конечно, будет это для нас большой печалью. 예, 이런 것들이 인생의 목적이라면 이런 것들이 인생을 행복하게 한다면 참 슬픈 것입니다. Если все это суетное, да, вот быстро проходящая эта жизнь становится главной нашей целью, тогда в результате мы ничего не можем получить, и все это не может принести нам какую-то пользу. 예, 내일 일을 하나님께서 자랑하지 말라 말씀하셨는데요. Господь Бог также говорит, да не хвались завтрашним днем, 예, 너희는 잠깐 보이다가 없어지는 안개와 같다. потому что вы как пар, являющийся на малое время, а потом исчезающий. 인생의 행복한 것, 인생의 목적을 잡아보려고 해도 잡지는 못하고 인생이 그렇게 빨리 지나가 버리기 때문에 그렇죠. Как бы человек ни старался, да, вот удержать что-то в жизни, или же как бы он не старался остановить это время, он никак не сможет. 예, 시간이 지나면 지날수록 걱정이 더 늘고 몸은 망가지고 심령은 어렵고 그렇잖아요, 인생이. С ходом времени, да, все больше трудностей, больше скорбей в жизни человека, и тело тоже начинает стареть, да, вот начинает разрушаться все это тело его. 예, 제가 하나 좀 보여드릴게요. И сейчас хочу вам здесь показать. 예, 잠깐만요. 나오나요? На экране что-то у вас появилось? 나와요? 화면 나와요? Вроде оно. 예, 다시 보여드릴게요. Сейчас заново покажу. Сори, оно. 죄송합니다. 잠깐만요. 죄송합니다. Сейчас, одну минуточку.
다시 한번 보여드릴게요. 소리가 좀 클 수 있으니까 줄이셔도 되겠습니다. Звука не было, поэтому сейчас покажу вам заново. 영상이 무슨 의미인지 좀 아시겠어요? Вам понятно, да, какое это видео? О чем говорит это видео? 인생이 짧은 인생인데 하는 순간에 인생이 가버린다는 거잖아요. Вот настолько быстротечна наша человеческая жизнь, да, вот. 예. 순간에 가버리는 것이 인생이다. 신속히 날아가는 것이 인생이라는 것을 보여줍니다. И то, что мы с вами до этого читали, да, ибо проходит быстро, и мы летим, да, за одно мгновение все, нету этого человека. 예. 우리 시편의 말씀 하나 더 보면은요. Еще одно место в Библии 시편 посмотрим. 38편 Псалтырь, 7절로 8절 말씀에 보면 38 Псалом, 7-8 стихи. 진실로 각 사람은 그림자같이 다니며 헛된 일에 분유하며 재물을 쌓으나 누가 채할는지 알지 못하나이다. 주여 내가 무엇을 바라리오 나의 소망은 주께 있나이다. Подлинно человек ходит подобно призраку, напрасно он суетится, собирает и не знает, кому достанется то. И ныне чего ожидать мне, Господи, надежда моя на Тебя. 예. 정말 각 사람은 헛된 일에 분유하며 재물을 쌓았지만 누가 가질지 모른다. И, конечно, человек, да, он настолько трудится все время, суетится и собирает все богатство, но сам не знает, кому же все это достанется. 예. 인생에서 하나님을 빼고 인생 그 자체를 보면 이와 같다는 것을 말하고 있지 않습니까? То есть человек живет в этом мире без Бога, его жизнь будет подобна этому. 예. 근데 하나님을 얻게 되면 내가 무엇을 바라리오? 내 소망이 주께 А 있나이다. 이 если 말씀처럼요. Бог будет в нашей жизни, как в этом стихе говорится, ныне чего ожидать мне, Господи, надежда моя на Тебя. 하나님이 있는 가운데 수고는 결실이라는 것이 있습니다. Если в Боге мы с вами будем трудиться, тогда обязательно будут плоды наши. 인생에 하나님이 계시면은요. 영원한 생명을 얻는 것뿐만이 아니고 영원히 남겨서 기업으로 받는 것이 있습니다. Если человек будет жить с Богом, да, если он приобретет жизнь вечную, тогда он не только может получить жизнь вечную, но и будет его вечным наследием, что сохранится у него навсегда. 인생의 낙은요. 사람에게서 얻는 것이 아니고 하나님께서 주시는 것이라고 성경에 되어 있습니다. И в Библии также говорится о том, что настоящее счастье, да, человек может получить не в этой жизни, а от Господа. 인생의 행복은 인생 스스로가 아닌 하나님께서 주셔야 행복하게 된다는 것입니다. Если человек получает эту жизнь от Господа, тогда он по-настоящему будет самым счастливым человеком. 그래서 전도서 2장 24절에 있는 말씀이에요. Екклесиаст 2 глава, 24 стих. 사람이 먹고 마시며 수고하는 가운데서 심령으로 낙을 나누게 하는 것보다 더 나은 것이 없나니 내가 이것도 본적 하나님의 손에서 나는 것이로다. Не во власти человека и то благо, чтобы есть и пить и услаждать душу свою от труда своего. Я увидел, что это от руки Божией. 예, 심령의 낙, 행복은 하나님께로부터 받을 때에 얻을 수 있는 것입니다. То есть то, что мы получаем настоящее счастье, удовлетворение для нашей души, это тоже дается нам от руки Божией. 예, 우리가 이 강연회가 세미나가 끝나면은요, 하나님의 주시는 심령의 낙을 얻을 수 있습니다. Когда этот семинар наш закончится, да, в самом конце, мы тоже можем получить настоящее это счастье и удовлетворение для нашей души. 또 하나님께서 함께 해주시고 하나님께 소망을 둠으로써 영원한 소망을 얻게 되는 것입니다.
И также можем получить с вами надежду вечную. 예. 그렇기 때문에 우리가 이 세미나에 잘 참석했다고 말씀을 드릴 수가 있어요. Поэтому в результате каждый из вас может сказать, что вы очень сделали, что приняли участие на этом семинаре. 예. 하나님의 성경의 말씀을 우리가 밝히면은 이 모든 것을 하나님이 주시고자 하는 것을 얻을 수 있습니다. То, что Бог хочет дать нам всем, можем всего этого получить. 예. 우리가 먼저 창조주 하나님에 대해서 좀 생각해 보겠습니다. 이어서. И давайте для начала вместе посмотрим, да, вот о Творце нашем. 예. 창세기 1장 1절 2절 말씀입니다. Бытие, 1 глава, 1-2 стихи. 태초에 하나님의 천지를 창조하시느니라 땅이 혼돈하고 공허하며 흑암이 깊음 위에 있고 하나님의 신이 수면 위에 운행하시느니라. Вначале сотворил Бог небо и землю, земля же была безвидна и пуста, и тьма над бездною, и Дух Божий носился над водою. 3절 4절입니다. 3-4 стихи. 하나님이 가라사대 빛이 있으라 하시매 빛이 있었고 그 빛이 하나님 보시기에 좋았더라. 하나님이 빛과 어둠을 나누사 И сказал Бог, да будет свет, и стал свет. И увидел Бог свет, что он хорош, и отделил Бог свет от тьмы. 예, 이 말씀을 보면은 태초에 하나님께서 천지를 창조하셨다고 하셨습니다. В самом начале Господь говорит о том, что Он сотворил небо и землю. 성경의 하나님은 누구냐 하면 우주 만물을 창조하신 분입니다. И Господь, о котором говорится в Библии, Он же есть Бог, истинный Бог, Творец. 그래서 천지의 만물을 창조하신 분이기 때문에 하나님이라고 하는 것입니다. От того, что Он сотворил всю эту вселенную, небо и землю, поэтому мы можем назвать Его Богом, Творцом. 예, 그 하나님이 정말 계시다고 생각하십니까? Вы действительно ли думаете, верите ли вы в то, что Он есть? 아니면 없다고 생각하십니까? Или думаете, что Бога нет? 예, 하나님이 없다고 생각하는 분들이 계십니까? Среди вас есть такой человек, который думает, что Бога нет? 예, 그러면 하나님이 계시지 않다는 증거를 말하실 수 있겠습니까? А если вы думаете, что Бога нет, можете ли вы это доказать? Есть ли у вас доказательства этому? 예, 많은 사람들이 이렇게 대답을 합니다. Многие люди отвечают так. 하나님이 보이지 않으니까 안 계시다. От того, что Бог невидимый, мы Его не видим, поэтому Его нет. 그래서 많은 사람들이 하나님 계시면 나에게 보여줘봐. 그런 분들이 계시잖아요. Поэтому многие люди говорят, да если Он Бог есть, тогда покажи мне Его. 예, 그럼 보이지 않는다고 해서 하나님이 안 계실까요? От того, что мы не видим Бога, что получается? Бога нет? 예, 보이지 않다고 해서 없다고 하는 것은 물론 답이 아닙니다. Если даже мы не видим нашими глазами и говорим, что Бога нет, конечно, это будет неправильным ответом. 예, 왜냐하면 보이지 않는 것이요. 보이는 것보다 훨씬 더 많은 세상에 우리가 살고 있습니다. Почему? Потому что мы с вами живем в таком мире, где чем видимых вещей, да, невидимых намного больше. 예, 그래서 골로새서 1장 16절 말씀에 보면은요. Колоссянам 1 глава, 16 стих. 만물이 그에게 창조되되 하늘과 땅에서 보이는 것들과 보이지 않는 것들로 하나님이 창조됐다고 말씀하셨어요. Ибо им создано все, что на небесах и что на земле, видимое и невидимое. 예, 우리가 조금만 생각해봐도요, 보이지 않는 것이 훨씬 더 중요한 것이 많습니다. Если даже мы с вами немножко задумаемся об этом, можем сказать, да, что невидимые вещи, они играют очень важную роль. 예, 여러분도 화면으로 제가 보이죠? Вы сейчас на экране ваших телефонов, компьютеров меня видите, да? 예, 제 마음이 보입니까? А в мою душу видите вы или нет? 예, 안 보이지요. Не видите, конечно. 예, 그럼 없습니까? А если вы не видите мою душу, можете сказать, что нет? 아닙니다. 있습니다. Есть, конечно. 예, 이 보이는 몸보다도요, 이 마음이 더 중요한 것이에요. 사실은. На самом деле, чем видимое это тело мое, да, вот сердце и внутренность, то, что внутри, это намного важнее.
예, 보이지 않지만 하나님이 계시고 그 하나님은 인생들 가운데서 가장 중요한 것이 될 것입니다. То же самое, да, Бога мы с вами не видим нашим глазам, но на самом деле Господь, Он есть. 예, 하나님이 보이지 않아서 없다고 생각하는 분들은 좀 생각해 보셔야 될 것이 있습니다. Поэтому те люди, которые твердят, что Бога нет, поэтому они должны немножко более глубоко задуматься. 하나님이 사람과 같다고 생각하십니까? 아닙니다. Потому что люди думают, да, что Бог, Он есть как бы человек. 예, 하나님은 사람과 같은 분이 아니에요. Бог, Он не человек. 하나님은 어떠하신 분입니까? Каким вы представляете Бога? Какого Бога вы знаете? 하나님께서는 스스로 이렇게 말씀을 하셨습니다. И сам Господь говорит в Слове Своем. 예, 요한복음 4장 24절 말씀에 От Иоанна 4 глава, 24 стих. 하나님은 영이시니 예배하는 자가 신령과 진정으로 예배할지니라. Бог есть Дух, и поклоняющиеся Ему должны поклоняться в Духе и истине. 예, 하나님은요, 우리의 몸과 뼈 이런 것이 없는 영이십니다. Бог есть Дух, от того, что не имеет плоти и костей, которые есть у нас, поэтому Он невидимый. 예, 그래서 누가복음 24장 39절에 그런 말씀이죠. От Луки 24 глава, 39 стих. 예, 영은 이 살과 뼈가 없다고 되어 있습니다. Ибо Дух плоти и костей не имеет. 그렇기 때문에 하나님께서는 보이지 않는 분이에요. Поэтому Он Бог невидимый. 디모데전서 6장 16절 말씀에 1 Тимофею 6 глава, 16 стих. 오직 그에게만 죽지 아니함에 있고 가까이 가지 못할 빛에 거하시고 아무 사람도 보지 못하였고 또 볼 수 없는 자신이 그에게 존귀와 영원한 능력을 돌릴지어다. 아멘. Единый и имеющий бессмертие, который обитает в неприступном свете, которого никто из человеков не видел и видеть не может. 예, 하나님은 아무 사람도 보지 못하고 볼 수 없는 자입니다. Бога никто еще не видел, да, и видеть не может. 예, 그렇기 때문에 눈으로 보고 믿으려고 하면 절대 믿을 수가 없습니다. Поэтому человек, который думает, да, что я увижу Господа своими глазами и поверю, этот человек всю свою жизнь так и не может уверовать в Него. 예, 하나님의 눈에 보이시지 않지만 계신다는 증거는 얼마든지 많이 있습니다. Бог, почему? Потому что Он невидимый, да? Бога мы не видим, но очень много доказательств тому, что Он есть живой Бог. 근데 사람들이 마음에서 하나님 없기를 바라기 때문에 찾지 않아서 그런 거예요. Но почему же люди не ищут Бога? Потому что в сердце своем они не хотят иметь Бога. 예, 그래서 시편 13편 1절 말씀이에요. Псалтырь 13, Псалом 1 стих. 어리석은 자는 그 마음에 이르기를 하나님이 없다 하도다. 저희는 부패하고 소행이 가증하여 선을 행하는 자가 없도다. Сказал безумец в сердце своем, нет Бога. Они развратились, совершили гнусные дела, нет делающего добро. 예, 없다고 믿고 싶고, 없다고 생각하고, 마음대로 살고 싶어 하기 때문에 그런 것입니다. Почему люди говорят, что нет Бога? Да? Потому что они хотят, чтобы не было Бога, для того, чтобы жить такой жизнью свободной, как они хотят. 우리가 이 땅에 살고 있다는 것은요, 우리를 낳아주신 부모님이 있다는 것이잖아요. То, что мы с вами живем в этом мире, это доказательство тому, что есть родители, которые нас родили. 우리가 이 땅에 사는 것은요, 사실은 부모님뿐만이 아니고 우리를 창조하신 하나님이 계시다는 증거도 됩니다. На самом деле, то, что мы с вами живем в этом мире, не только доказательство тому, что есть родители, которые нас родили, но есть Господь, Творец, который нас сотворил. 예, 이 말씀에 어리석은 자는요, 속는 자다라는 의미를 갖고 있습니다. То, что здесь говорится в этом стихе безумец, да, вот это слово означает тот человек, который обманывает себя. 예, 하나님의 계신 것을 알면서도 속이려고 하고 속고 사는 사람이라고 할 수 있겠습니다. То есть тот человек, который, зная, что Бог есть, да, специально говорит, что нет Бога.
для 예, того, чтобы и себя обмануть, и других обмануть. 이 세상에 죄를 지은 사람은요, 경찰도 없기를 바라고 판사도 없으면 좋고 감옥이 없었으면 좋겠다고 바랍니다. То же самое, да, все преступники, которые совершают преступления в этом мире, они также желают, чтобы не было никаких полицейских, милиции, не было, чтобы тюрьмы. 예, 하나님이 없었으면 바라는 사람들이 그와 같은 것입니다. То же самое, да, есть те люди, которые желают, чтобы не было Бога. 예, 그러나 하나님께서는 하나님을 알 만한 것을 사람 속에 보여주시고 사람이 찾을 수 있도록 하시는 분입니다. Но Господь является тем Господом, да, который все являет человеку, чтобы он сердцем мог понять, что он есть Бог. 예, 하나님께서 보이지 않지만 하나님을 찾을 수 있도록 방법을 이렇게 주셨다고 할 수 있겠습니다. Господь также дал такой способ, да, чтобы мы с вами увидели невидимого Бога. 예, 보이지 않는 이 소리는요, Например, звук, да, мы тоже не видим нашими глазами. 예, 귀를 통해서 들을 수가 있죠. 그리고 알 Но мы 수가 с вами 있습니다. можем слышать, да, вот этот звук. 예, 그리고 이 눈에 보이지 않는 향기는요, Есть также запах невидимый. 예, 코를 통해서 냄새를 맡아보면 있는 것을 알 수 있습니다. То есть нос и для этого есть, да, для того, чтобы чувствовать. 예, 눈에 보이지 않는 하나님은요, То же самое, невидимого Бога нашего. 예, 성경을 통하면 확실히 살펴보면 알 수 있습니다. Можем с вами познать через Слово Божие, через 예, Библию. 그래서 저희들이 성경 강해를 통해서 이렇게 하나님을 알아보고 있는 것입니다. Поэтому мы также хотим с вами, да, познать невидимого Бога через Библию. 예, 또 하나님께서 사람들이 하나님을 찾고 믿을 수 있도록 이런 방법들을 얘기할 수 있습니다. Чтобы человек познал невидимого Бога, Господь дал таких несколько способов. 만물을 통해서 분명히 보여 알게 된다는 말씀처럼 만물을 통해서 Через 하나님을 알 수 있습니다. творение, да, человек четко может понять, что действительно Господь, Он есть. 또 하나님께서 사람들에게 주신 말씀, 성경을 통해서 알 수 있습니다. Через слово, что Господь Бог дал всем людям, это есть Библия. Через Библию можете познать. 그리고 세 번째는 하나님이 선택한 이스라엘 민족, 하나님을 증거하는 이스라엘 민족을 통해서 하나님을 확실히 알고 믿을 수 И 있습니다. третий способ через израильский народ. Да, и изучая историю Израиля, мы также можем четко понять самого Бога, познать можем. 끝으로는 하나님을 가장 잘 나타낸 예수 그리스도를 통해서 그 삶을 통해서 하나님을 확실히 알 수 있습니다. И последний способ, да, через Иисуса Христа мы с вами также можем явно познать Господа Бога. 예, 그래서 오늘은요, 만물을 통해서 하나님을 찾는 거에 대해서 살펴볼 겁니다. Поэтому сегодня мы с вами рассмотрим первый способ, да, как мы можем познать Бога через Его творение. 또 성경이 하나님의 말씀이라는 것을 저희들이 잠깐 살펴보겠습니다. И также вкратце еще посмотрим, да, что такое Библия и как мы можем познать Бога через Библию. 그리고 내일은 이스라엘 민족의 역사, 인류의 역사를 통해서 우리가 또 하나님을 확인해 보도록 하겠습니다. А завтра мы с вами рассмотрим третий способ, это через израильский народ, как можно познать Бога. 예, 그리고 마지막 날에는 예수 그리스도를 통해서 하나님의 사랑, 하나님이 어떠한 사랑을 가지고 계신지 그 하나님에 대해서 우리가 살펴볼 겁니다. И через Иисуса Христа, да, можем понять, какую же любовь Господь имеет к нам и как Он хочет явить эту любовь всем людям. 예, 우리가 보고 있는 성경에 대해서 먼저 잠깐 말씀을 드리면은요. И для начала давайте вкратце посмотрим, да, вот о Библии. Что такое Библия, Слово Божье? 너희가 성경에서 영생을 얻는 줄 생각하고 성경을 상고하거니와 이 성경이 곧 내게 대하여 증거하는 것이로다. Исследуйте Писание, ибо вы думаете через них иметь жизнь вечную, а они свидетельствуют о мне.
예, 성경을 통해서 하나님을 확실히 알 수 있어요. Через Библию мы с вами можем познать Бога. 예, 성경은 창조주 하나님께서 사람들에게 찾아오셨다는 것을 알려줍니다. Потому что Библия нам показывает о том, что Господь сам пришел 예, для людей. 그리고 성경에 하나님 자신을 증명하고 있다는 것입니다. И вся Библия также свидетельствует нам о живом Боге. 그래서 성경은 사람들이 하나님을 알고 믿게 하기 위해서 주신 책입니다. И Господь дал эту книгу, Библию, для того, чтобы все люди могли познать истинного Бога. 성경을 믿는 것은 종교가 아닙니다. Верить в Библию, да, изучать Библию, это никак не связано с религией. 예, 진리를 알고 믿는 것이 됩니다. То есть просто понять, да, вот, что такое истина. 예, 하나님께서 믿을 만한 증거를 주셨다면요, 우리는 알고 믿을 수 있습니다. Господь дал все эти доказательства, поэтому, изучая все эти достоверные факты, мы с вами можем познать истинного Бога. 예, 이 앞에 우리가 보고 있는 이 성경은요, 정경이고 구약 39권과 신약 27권, 총 66권을 모아놓은 성경 전서입니다. То, что здесь я вам показываю, это есть книга Божия, да, то есть Библия, 39 книг Ветхого Завета и 27 Нового Завета, и в общем получается 66 книг. 예, 하나님께서 기준을 준 말씀이라고 할 수 있겠습니다. То есть Библия это есть критерий Божий, да, мерило. 예, 그래서 캐논스카야 비블리아라고 하는 것입니다. Поэтому говорится, что это книга каноническая. 예, 요한복음 17장 17절 말씀이에요. От Иоанна 17 глава, 17 стих. 예, 진리로 너희를 거룩하게 하옵소서. 아버지의 말씀은 진리니이다. Освети их истиною Твоею, Слово Твое есть истина. 예, 하나님의 말씀은 진리로 되어져 있습니다. Слово Божие есть истина. 예, 진리라는 말은요, Что 이렇게 설명을 такое 할 수 истина? 있습니다. 성경이 진리다는 것은요, 모든 것이 사실이라는 것입니다. То, что Библия есть истина, это есть факт. 예, 이 성경 안에는 많은 내용들이 들어가 있는데, В Библии очень много содержаний. 예, 만물에 대해서, 과학에 대해서, 역사에 대해서, 영혼에 대해서, 영원한 생명에 대해서 다 들어가 있습니다. Очень подробно объясняется, да, о творении Божьем, также о науке, об истории человечества, о духовном мире и о вечности. 예, 이 모든 것이 성경에 기록된 모든 것이 사실이다 그 말이죠. То, что записано в Библии, да, каждое слово, это есть истина. 그래서 이게 사실이기 때문에 하나님의 말씀은 성경은 진리라고 하는 것입니다. От того, что это есть факт, да, поэтому Слово Божие можем назвать истиною. 예, 우리는요 주어지는 그런 성경 말씀을 통해서요 이런 일들을 통해서 사실인가 확인해 보면 진리라는 것을 믿을 수 있다는 것입니다. Действительно ли это все есть истина? Да, стоит нам просто этого проверить, посмотреть. 예, 이사야 성경 34장 16절 말씀에는요. Исайя 34 глава, 16 стих. 너희는 여호와의 책을 자세히 읽어보라. 이것들이 하나도 빠진 것이 없고 하나도 그 짝이 없는 것이 없으리니 이는 여호와의 입이 이를 명하셨고 그의 신이 이것들을 모으셨습니다. Отыщите в книге Господней и прочитайте. Ни одно из них не применит прийти, и одно другим не заменится, ибо сами уста его повелели, и сам дух его соберет их. 여호와의 책 성경입니다. Книга Господня – это есть Библия. 우리는 자세히 읽어보고 연구해보면 알 수 있습니다. Если мы с вами подробно рассмотрим эту книгу, тогда можем понять. 네, 그래서 우리가 좀 자세히 살펴보는 것이 필요한 것입니다. И поэтому нужно, чтобы мы с вами тщательно рассмотрели эту книгу. 예, 디모데후서 3장 16절 말씀에는요. 2 Тимофея 3 глава 16 стих. 모든 성경은 하나님의 감동으로 되어졌다고 했었습니다.
Все Писание богодухновенно. 예, 모든 성경은요, 하나님으로 강동으로 되었다는 것은 하나님께서 사람들에게 주어서 성경을 기록하게 했다는 뜻입니다. То есть Господь, да, вот те люди, которые были вводимы Духом Святым, Господь говорил им свое слово, они же взяли и записали это Слово Божие. 예, 디모데 후서 1장 21절 말씀에는요, 2 Петра, 1 глава, 21 стих. 먼저 알 것은 경의 모든 예언은 사사로이 불 것이 아니니 예언은 언제든지 사람의 뜻으로 난 것이 아니오 오직 성령의 감동하심을 입은 사람들이 하나님께 받아 말한 것입니다. Ибо никогда пророчество не было произносимо по воле человеческой, но изрекали его святые Божии человеки, будучи движимы Духом Святым. 예, 성령의 감동함을 입어서 그 입은 사람들이 하나님께서 주신 말씀을 받아서 전달해 준 것입니다. Святые Божии человеки, движимы Духом Святым, да, они, приняв от Бога Слово, они же записали. 예, 그렇기 때문에 완전하고요. 사람이 넣거나 뺄 수 없는 책이라고 할 수 있겠습니다. Поэтому эта книга считается совершенной книгой, что человек по своей воле не может от себя что-то добавить в это записанное слово или же что-то отнять из записанного. 예, 그래서 성경 제일 마지막에 요한계시록 22장 18절 19절에는요. И последняя книга Откровения, 22 глава, 18-19 стихи. 예, 더하지 말라 빼지 말라고 말씀하신 것입니다. И Господь Бог говорит, да, что никто не имеет какого-то права для того, чтобы от себя что-то добавить или же отнять. 예, 우리가 보고 있는 성경은요. Библия, да, что мы с вами сейчас рассматриваем. 예, 가장 오래전에 기록한 것은 지금부터 3,500년 전에 기록한 성경입니다. Библия, которая записана 3500 лет назад. 예, 구약 성경이 39권으로 되어 있는데요. Ветхий Завет 39 книг. 예, 구약이다라는 것은요. 예수 그리스도가 오시기 전에 기록한 성경이다 그런 뜻입니다. Ветхий Завет это значит, да, до пришествия Иисуса Христа записанная книга. 예, 39권이 되어 있고요. 예수 그리스도가 오신 후에 기록이 된 것이 27권 신약 성경이라고 하는 것입니다. А книга, которая была записана после пришествия Иисуса Христа, это называется Новым Заветом, и там 27 книг. 예, 예수님이 오신 후 약 100년 동안까지 기록이 됐습니다. После пришествия Иисуса на эту землю, да, в течение 100 лет была записана эта книга. 예, 그래서 이 구약과 신약을 합하면 66권이 되고요. И получается, если все вместе сложить, 66 книг. 예, 이 기록한 사람들이 약 40여 명이 되는 겁니다. Больше 40 человек, которые также водимы были Духом Святым и записывали это слово. 예, 왜 기자라고 하느냐면요. 하나님께서 말씀을 주시고 기록했기 때문에 그런 것입니다. Почему? Потому что все эти, кажется, пророки Божии, да, принимая это Слово Божие, записывали. 예, 성경이요 신비한 책입니다. На самом деле, да, очень удивительная книга это Библия. 예, 성경이요 기록이 되고 번역이 되어서 우리들에게 전달이 되었습니다. Эта Библия была переведена на многие языки и дошла до нас тоже. 예, 잠깐 이거 보여드리겠습니다. 자료를 같이 보시겠습니다. Здесь еще на экране вместе посмотрим. 보이십니까? Видно, да? 예, 이게 이제 인류의 성경이 번역된 역사를 보여주는 표입니다. Это есть такая таблица, да, вот как на какие языки была переведена Библия. 예, 우리 러시아 성경은 1800년대에 번역이 되어서 보급이 В 됐습니다. 1800 году была переведена на русский язык. 예, 영원한 베스트셀러 성경 2167개 언어로 번역됐다는 신문의 내용인데요. Тут в газетах пишут, да, такую статью, что Библия переводится на 2167 языков и издается самым большим тиражом. 예, 이게 1997년 신문입니다. Это газета 97 года. 예, 우리 시대로 가까이 오면은요.
Если пойти немножко ближе к нашему времени. 예, 2012년도에는 2,538개 언어로 번역이 됐고, В 2012 году эта же книга Библия переведена на 2538 языков. 예, 조금 더 오면은요, 2016년도 말 기준으로는요, И 2016 год 예, 3,225개 언어로 번역이 됐습니다. на 3225 языков переведена. 엄청난 언어로 세계의 어떤 글을 갖고 있는 대부분의 언어로 번역이 됐어요. Получается, уже на все языки этого мира, да, была переведена Библия. 예, 한국말 성경은요, 6천만 부가 넘게 팔렸습니다. И Библия на корейском языке также было продано больше 600 миллионов штук. 한국에서 가장 많이 팔린 책은 당연히 성경입니다. Самая издаваемая книга в Библии тоже есть Библия. 세계에서도 마찬가지예요. То же самое и по всему миру. 예, 세계에서 가장 많이 팔린 책 성경입니다. Самая издаваемая книга в мире – это есть Библия. 예, 세계에서 가장 널리 배급된 책은 성경입니다. Самая распространяемая книга в мире тоже Библия. 예, 가장 많은 언어로 인쇄된 것은 당연히 성경입니다. Самая издаваемая книга Библия. 예, 세계 판매 1위 인쇄물 성경입니다. Библия во всем мире занимает первое место по продаже. 예, 이렇게 사본들이 발견이 돼서 복원이 되고 사본들이 발견이 돼서 다시 복원이 됐습니다. И также были обнаружены, да, вот такие записи этой Библии, также хранится по сегодняшний день. 예, 이렇게 사회에서 사본이 발견돼서 이 복원되는 모습을 사진으로 보여드리고 있습니다. И как исследовали, да, вот эту обнаруженную книгу, запись этой Библии, мы с вами можем увидеть через 예, здесь 왜 на 이런 экране. 것들을 보여주냐 하면은요. 옛날 Почему я вот это 성경이나 지금 보는 показываю? 성경이 변함이 없다는 것을 알려주기 때문에 그래요. Потому что то, что было в древности, раньше Библии, то, что мы с вами сейчас держим в руках своих и читаем, содержание одно и то же. 성경이 오래된 책이다 보니까 사람들은 고쳐진 것이 아니냐 하는 의심을 갖습니다. От того, что этой книге уже много лет, да, поэтому люди начали уже сомневаться, а не было ли никаких изменений в этой книге. 예, 그러나 이렇게 오래된 사본들이 발견돼서 바뀌지 않았다는 것을 알려주고 그런 의심들을 없애버리는 것이기 때문에 중요한 것입니다. От того, что также, да, вот те обнаруженные книги, записи этой Библии были найдены, поэтому то, что сравнивают с нашей Библией, да, то, что мы сейчас имеем, доказано было, что это все одна книга. 예, 하나님이 말씀하신 것처럼 하나님이 말씀하시고 그의 신이 모으신 이 성경, 우리에게 전달한 성경은 그래서 아주 중요한 것입니다. Поэтому то, что Господь дал нам возможность, да, чтобы и мы с вами изучали Слово Божие, исследовали это Слово, тоже есть истина. 이 성경이요, 두껍고 많은 내용을 포함되어 있습니다. То есть это Библия, да, вот как бы толстая книга, и здесь скрывается такое содержание. 예, 우리가 일주일 동안 해서요, 이걸 다 배운다는 거 참 어려운 일입니다. И для нас, конечно, будет тяжело, если мы скажем, что за неделю мы с вами можем изучить всю эту Библию, да, от самого начала до конца. 예, 몇 가지 사실은 샘플, 본보기를 통해서 우리가 사실이라는 것을 확인하고 믿을 수 있습니다. Можем мы с вами также рассмотреть, да, вот самые важные, основные моменты, которые записаны в Библии. 예, 남은 시간 조금 더 말씀을 드려볼게요. Остается немножко времени у нас, да, я как успею, я вам расскажу еще дальше. 예, 로마서 1장 20절 말씀이에요. К Римлянам 1 глава, 20 стих. 창세로부터 그의 보이지 않은 것들 곧 그의 영원하신 능력과 신성이 그 만드신 만물에 분명히 보여 알게 되나니 그러므로 저희가 핑계치 못할지니라. Ибо невидимая Его, вечная сила Его, божество от создания мира через рассматривание творений видимы,
так что они безответны. 하나님의 능력과 지혜는 사람의 일과 완전히 다릅니다. То, что Господь имеет свое могущество, силу и свою премудрость, да это невозможно сравнить с человеческой мудростью. 우리가 살고 있는 우주 이 세상 만물은요. 하나님의 능력과 지혜가 담겨져 있습니다. То, что мы с вами видим вокруг нас, да, все, что Господь сотворил в этой жизни, и в этом скрывается могущество Божие, великая сила. 예. 꽃 한 송이, 풀 한 폭이, 날아가는 새, 짐승 하나하나 보면 그 속에 다 하나님의 지혜와 능력이 담겨져 있다는 것을 우리가 확인할 수 있다는 것입니다. Если даже посмотреть на все цветы полевые, да, то, что растет, на все растения или же на все животные, даже на птиц небесных, через них даже мы с вами можем узнать, что действительно Господь всемогущий. 우리 사람도 살펴보면 하나님의 지혜가 어떠한지를 잘 알 수 있습니다. Если даже посмотреть на человека, да, как он был создан, как он был сотворен, действительно можем понять, насколько велика Божья премудрость. 예. 다 살펴볼 수는 없고요. 우리가 몇 가지만 좀 짧게 살펴보겠습니다. Так как у нас времени нет, поэтому вкратце только посмотрим. 예, 그래도 충분히 하나님의 창조하신 사실을 찾아낼 수 있습니다. Но даже посмотрим таким образом, да, вы тоже можете удостовериться в том, что Господь, Он есть Творец. 예. 우리 욥기서 26장 7절 말씀을 한번 보겠습니다. Иов, 26 глава, 7 стих. 예, 읽어 주실까요? Он распростер север над пустотою, повесил землю ни на чем. 예. 그는 북변 하늘에 허공을 펴시며 땅을 공간에 다셨다는 말씀인데요. Повесил землю ни на чем. 예. 이 성경에 하늘의 별들은요. 모래와 같이 무수히 많다라고 돼 있고 셀 수 없다고 하셨습니다. В Библии также говорится о том, что есть звезды на небе, да, как песок морской. 예. 근데 Неисчислимое количество есть. 이 말씀은 북쪽 하늘에 별이 없는 공간이 있다는 말씀이에요. И то, что мы с вами здесь прочитали, говорится, что на севере есть пустота. 예. 과연 그러할까? Действительно ли есть эта пустота, непостижимая на севере? 예. 과학이 발달해서 성경이 사실이라는 것을 자꾸 밝히고 있는데요. От того, что развивается наука в наше время, поэтому больше и больше доказательств тому, что действительно это все есть. 예. 이것도 한번 보시겠습니다. Здесь еще вместе посмотрим. 예. 1981년도 신문인데요. Это газета 1981 года. 예, 성경에 있는 말씀처럼 북쪽의 북두칠성 뒤에 지름이 3억 광년 별도 없는 텅 빈 상태가 발견이 됐습니다. Что ученые также обнаружили, да, вот пустота на севере, расстояние до Большой Медведицы 300 миллионов световых лет. 예, Пустота, где нет даже звезд. 예, 빛의 속도로 3억 광년 거리에 별이 없어요. Непостижимая пустота, где нет даже звезд. 예, 성경이 북쪽 하늘에 허공을 만드셨다고 했는데 그대로 되어 있습니다. И то, что Господь сказал в Слове Своем, что на севере есть пустота, повесил землю ни на чем. 예, 이 빨간 부분을 번역한 것을 위에 기록했는데요. 읽어 보실까요? То, что здесь красным отмечено, да, мы прочитаем. Известно, что расстояние от Земли до Большой Медведицы и Валапаса около 400 миллионов световых лет, 300 миллионов световых лет в диаметре. 예, 4억 광년 되는 거리인데요. 이건 눈으로 확인할 수 있는 게 아닙니다. 400 миллионов световых лет, да, то есть огромное такое расстояние, что человек никак не может увидеть глазами. 예, 이 과학이 발달해서 멀리 보는 망원경을 통해서 천체 망원경을 통해서 확인할 수 있는 거예요. То есть ученые то, что могли обнаружить и могли все это проверить. 예, 이 공간이 비어 있다는 것을 확인했잖아요. То есть они могли в результате доказать, что действительно есть непостижимая пустота на севере, о котором говорится в Библии. 예, 그래서 성경이 사실이라는 것을 많은 사람들이 잘 알고 있습니다.
Поэтому очень многие люди, да, могут удостовериться в том, что Библия есть истина. 예, 지금 밖에 날씨를 보니까요, 곧 비가 올 것 같아요. Вот смотрю на погоду, да, на улице вроде такая немножко пасмурная погода, как будто пойдет дождь. 예, 사도행전 14장 17절 말씀이에요. Деяние 14 глава, 17 стих. 예, 우리가 읽었던 말씀인데 자기를 증거하지 아니하신 것이 아니요 곧 너희에게 하늘로서 비를 내리시며 결실기를 주사 선한 일을 하셨고 음식과 기쁨으로 너희 마음에 만족하게 하셨다고 하셨는데요. Вначале мы с вами читали этот стих, хотя и не переставал свидетельствовать о себе благодеяниями, подавая нам с неба дожди и времена плодоносные, и исполняя пищей и весельем сердца наших. 예, 비가 오는 것도요 성경에 이미 말씀하셨고 과학적으로 증명이 됐습니다. То, что дождь идет с небес, да, это тоже доказанный факт. 예, 욥기서 36장 27절 28절 말씀이에요. Иов 36 глава, 27-28 стихи. 예, 읽어주실까요? Он собирает капли воды, они во множестве изливаются дождем, из облаков каплют и изливаются обильно на людей. 예, 하나님께서 물을 가늘게 끌어올리셨다고 했잖아요. Господь Бог говорит, что Он собирает капли воды. 예, 그리고 그것이 안개가 되고 비를 이루어서 내린다고 돼 있잖아요. Потом идет испарение, да, и во множестве изливаются дождем. 예, 그래서 이 그림을 한번 보시면은요, Если посмотреть здесь на экране, 예, 금방 이해가 됩니다. 바로 сразу 이해가 вам 됩니다. будет 예, 이것이 어린 понятно. 학생들이 배우는 과학의 일부분인데요. 물의 순환에 대해서입니다. Что такое круговорот воды? Здесь объясняется. 예, 여기에 읽어붙이십시오. Реки, озера, моря, через почву вода испаряется и делается водяной пар. 어디 읽어보셨어요? 요거만 읽어주시면 돼요. Круговорот воды. 예, 이 물이 흘러서 바다에 모이면은요, 이것이 햇빛을 통해서 수증기가 돼서 하늘로 올라갑니다. То есть появляется водяной пар и то, что поднимается. 이거 읽어주세요. Реки, озера, моря, через почву вода испаряется. 예, 그리고 이것이 안개에 대해서 구름에 대해서 또 땅으로 와서 비가 내리는 겁니다. Водяной пар встречает холод, холодный воздух, вода застывает и становится облаком. 예, 이것을 이제 욥기서에서 설명하고 있는 겁니다. И об этом также Господь записал в книге Иова. 또 잠깐 또 보면은요. 욥기서 12장 7절 8절 말씀이에요. Иов 12 глава, 7-8 стихи. 예, 읽어주실까요? «И подлинно спроси у скота, и научит тебя, у птицы небесной, и возвестит тебе, или побеседуй с землей, и наставит тебя, и скажут тебе рыбы морские». 예, 모든 짐승에게 물어보라고 말씀하셨어요. Спроси у всех животных, 예, 그것이 가르쳐준다. возвестит тебе. 공중의 새에게 물어보라. 그것들이 너에게 고하리라 말씀하셨어요. Или же спроси у всех птиц небесных, они подскажут тебе, 땅에게 말해라. 가르쳐 줄 것이다. научит тебя. 예, 9절 10절입니다. 9-10 стихи. Кто во всем этом не узнает, что рука Господа сотворила сие, в его руке душа всего живущего и дух всякой человеческой плоти. 예, 바다의 고기도 내게 설명할 것이고 이것들 중에서 어느 것이 여호와의 손에 이를 행하신 것인 줄을 알지 못하느냐. И также человек может узнать, да, что рука Господа сотворила сие. 그래서 만물을 보면은 하나님께서 능력과 지혜로 살아갈 수 있도록 각각 생명에게 주신 것을 찾아보고 우리는 알 수 있습니다. Поэтому можем мы с вами, да, вот посмотреть на всех животных, на все живые существа, вот
какие особенности Господь им дал. 예, 여기 딸기 독화살 개구리라는 것을 보여드릴 건데요. Я хочу сегодня вам показать, да, вот про одну лягушку, которая называется клубничная яддарт лягушка. 예, 요 개구리가요, 자기의 새끼를 부화할 수 있도록 돕는 것을 보면은요, 자, 개구리마다도 다 그 특징을 갖고 살아간다. 그렇게 하나님 창조해 주셨기 때문이라는 것을 알 수 있습니다. Вот, то есть Господь им дал такие особенности, да, что они могут также очень хорошо заботиться о своих детенышах, и также как они будут их кормить, и какая забота и любовь они проявляют своим детенышам. 예, 잠깐 그들이 보여드리겠습니다. 하신 겁니다. То есть Господь им дал такие особенности, да, чтобы они могли таким образом. 예, 놀랍지 않습니까? 이런 작은 것들도 우리에게 알려주는 거예요. На самом деле, да, вот эти малые существа, они тоже нам показывают, да, что Господь тоже их сотворил, дал им такие качества, 예. особенности. 잘 들어주셨으니까 하나 더 보여드릴게요. 놀라운 작 이런 지혜를 누가 줬겠습니까? Вот как они имеют, да, вот такие особенности, кто им дал. 예, 하나님께서 주신 거 맞잖아요. Правильно, что Господь дал им такие качества, такие особенности, отличающиеся. 예, 집마다 지은이가 있으니 만물을 지으시는 이는 하나님이시라. Каждый дом устрояется кем-либо, а устроивший все есть Бог. 예, 만물을 보면은 하나님의 능력과 지혜가 있고 그것이 하나님이 계시다는 것을 알려준다는 뜻입니다. Если посмотреть на весь этот мир, на все творение Божие, тогда можем узнать, что действительно есть Господь, Бог, Творец, который создал. 예, 오늘 또 약속한 시간이 다 돼서 그만해야 되겠습니다. Наше обещанное время подходит к концу, поэтому сегодня я завершу на этом. 예, 끝까지 들어주셔서 감사드리고요. Спасибо всем большое, что, несмотря на все трудности, до конца приняли участие. 예, 계속해서 참여해 주시고 유익을 얻었으면 좋겠습니다. Просим также до конца принять участие для того, чтобы получить для себя полезное, да, вот, эффективное дело Божие познать. 예, 같이 기도하시겠습니다. Вместе помолимся. 하나님 아버지 감사합니다. 오늘 또 Господь Отец, 성경 세미나 благодарим 첫날을 Тебя. 맞이해서 성경 말씀을 배웠습니다. Благодарим Тебя, Господь, за то, что Ты сегодня разрешил нам провести первый день нашего семинара. 오늘도 함께 해주신 것 같이 다음에도 함께 할 수 있도록 도와주시기 원합니다. Как сегодня Господь был в этот час вместе с нами, благослови нам и завтрашний день, и завтра будь вместе с нами. 하나님을 확실히 성경을 통해서 알고 믿고 영원한 생명을 얻을 수 있도록 도와주시옵소서. Помоги, Господь, чтобы все, услышав Слово Твое, могли бы получить жизнь вечную. 예수님의 이름으로 기도드렸습니다. Молимся именем Господа нашего Иисуса Христа. 아멘. 예.